Коммунистическая администрация Китая уже давно вводит запрет на празднование национальных праздников турками Восточного Туркестана и при этом вынуждает их отмечать китайские праздники. Выяснилось, что 23 января текущего года китайские власти вынудили жителей региона отмечать китайский новогодний праздник Чуньси. Так, в деревнях и городах потребовали, чтобы уйгурские семьи повесили праздничные плакаты и фонари на свои дома, двери и окна, ели традиционные китайские блюда. Как сообщает радио «Свободная Азия», стало известно, что большое количество семей в Аксуде были наказаны за то, что они вывесили праздничные плакаты, написанные на китайском языке, вверх ногами, потому что они не привыкли к этому. Британская газета Daily Mail написала, что фирма, частично принадлежащая китайскому государству, получила доступ к секретной информации о ядерном оружии, предоставив беспроводной доступ в интернет на военных объектах Великобритании. Телекоммуникационная компания Mediaforce, которая служит в вооруженных силах Великобритании почти 20 лет, предоставляет беспроводной доступ в интернет на 46 британских военных базах. Среди этих объектов – штаб-квартира британской армии в Нортвуде. Китай, который ввел визовые ограничения 19 января в отместку Японии, наложившей ограничения из-за роста числа случаев заболевания COVID-19, объявил о возобновлении выдачи виз гражданам Японии. В заявлении посольства Китая в Токио не сообщается о причине изменения решения. Как сообщает южнокорейское агентство Yonhap, Столтенберг встретился с министром иностранных дел Пак Джин в столице страны Сеуле во время своего визита в Южную Корею и Японию. В ходе встречи Столтенберг заявил, что страны НАТО обеспокоены ракетными испытаниями Северной Кореи и ее ядерной программой, а также, что последствия российско-украинской войны ощущаются в Тихоокеанском регионе. Столтенберг уточнил, что Северная Корея оказывает военную поддержку усилиям России с помощью ракет. Это показывает, насколько взаимосвязана безопасность в глобальном масштабе. Заявление НАТО поступило из Швеции, допустившей череду терактов и антиисламских провокаций. Министр иностранных дел Швеции Тобиас Биллстрём объявил, что переговоры между Турцией и Швецией приостановлены. Шведская администрация допустила провокации террористической организации РПК и не предотвратила акцию неуважения к Корану перед посольством Турции в Стокгольме. После этих действий Турция отреагировала на самом высоком уровне, вновь заявив, что не одобрит процесс членства Швеции в НАТО, если она не выполнит свои обязательства по трехстороннему Мадридскому соглашению.